Доброе утро всем. Ну что, продолжаются доделки. Доделываю комнату с жидкими обоями. Замесил 2 мешка. Сейчас, надеюсь, как и говорил в прошлом выпуске, надеюсь, мне хватит закончить всю вот эту вот комнату, вот этот вот над печкой, вот этот небольшой кусочек, и хотя бы вот эту треть стены и замесить еще, закончить. Это очень медленно двигается, уже объяснял отчасти из-за того, что расход очень большой. Ну что ж, приступаем. Тесто, так называемое, готово. Продолжаем улучшать дом. Ну, по скорости работы, сколько здесь? Метра 2, может быть. 16 минут. Я сейчас GoPro-шку просто включал, весь процесс записывал. 16 минут получается одному, притом я не то что сильно торопился, но навык кое-какой все-таки уже получил. И получается вот столько сделал. Как же расход у меня какой большой все-таки, ребят. Должно быть меньше, должно быть пакет на 3,5. По идее замешал здесь 7 метров. Но так как стены сильно неровные, это в принципе вот оно видно. И расход получается такой повышенный. Но получается красиво, очень красиво, мне нравится. Сейчас закончу тогда, вот этого точно хватит, и буду замешивать еще. Скажете, а что один раз не замешать все, чтобы сделать все? Ну да, резон есть, наверное, 4 мешка сейчас замешаю, тогда хватит точно уже вот на ту стену целиком. И останется у меня вот это с окном. Пока не решил, кстати, что здесь делать, ребят, это детское. Все снимать, один вариант. Опять же, гипсокартона лист купить, не вариант здесь. Не, можно, почему? На направляющей можно. Гипсокартон уже стены как раз и делают. Просто я не знаю, сколько там. Возможно, там глубина еще большая, явно. Либо сюда какую-то картину повесить. В общем, простор для творчества достаточно большой. Ладно, продолжаем. Всем добра. Забавно. Чуть-чуть совсем не хватило, ребят. Ну, ничего. Мешка уже 3 я замешаю. Кельма упала, к сожалению. Ну, все бывает. Жаль, я все кусочки не нашел, я мог бы ее заклеить. Потому что она дважды была клеена. Ну, вот, нефига ронять, как говорится. Использую я вот такие жидкие обои, Silk Plaster. Притом это текстиль с добавлением шелка. То есть это крутые, достаточно дорогие обои. Есть разные цены совершенно. Есть на основе там целлюлозы, много всего. Это дорогие, хорошие обои. Ссылку оставлю, где купить. Посмотрите, у них большой ассортимент очень. И доставка есть по всей России. Ну а я потихонечку продолжаю, зато получится реально классно. Единственное, что я не учел, не догадался, буду честен. Многие меня за это попрекают, что я излишне откровенен. Но надо было переходы оставлять вот такие. То есть, видите, тонкий слой. А я вот везде постарался, ну сейчас еще кельмой дойду там чуть-чуть. А я, получается, переходы оставил большие вот здесь. То есть их нужно было уже поздно. Не, кстати, ребят, ну уже не буду трогать. Получается, здесь просто тонким слоем еще, тоненьким переход сделаю, когда все засохнет. Это вчера сделано. Так что я говорю все честно, чтобы вы таких ошибок не допускали, если кто-то смотрит. На самом деле, еще раз скажу, что делать может это любой. Это очень просто делается. Совершенно легко разводите. В прошлом выпуске я все объяснял. То есть сутки отстояться, 12 часов или чуть более. У меня стояло часов 16, ничего не случилось с ней. И все, в общем-то. И голыми руками размешиваете, наносите с помощью кельмы. Кельма вот такая маленькая, она, конечно... Где она? Ее бы еще не уронить, а то покупать придется еще. Кельма маленькая, она для доделок хорошо, конечно, работает. Большой распределять смесь удобнее. Ну, такие очевидные вещи для тех, кто хоть раз с этим сталкивался, но все-таки. Навык уже появился, уже практически без ошибок, практически, ну, хорошо уже делаю. С навыком легче намного работать. Ладно, продолжаем этот интересный выпуск. Что хотел вам еще показать. Пришло много электроинструмента. Ну, точнее, не то, что много. Пришел такой вот Greenworks. Это гайковерт. Хорошая штука, потому что я буду делать забор много где. Электрический, естественно. А аккумуляторы дополнительные к нему пришли, нормального объема. Ну и, естественно, очень важная вещь. Эти коробки я отложил сжечь все, старые. Очень важная вещь — это триммер. Что он кверх ногами, ну не страшно. Триммер электрический, опять же, с велосипедными ручками от компании Greenworks. И куча аккумуляторов, леска, дополнительная зарядная станция. В общем, гуляем, народ. Будет уже нормальная работа. Я вообще
сниму обзор, что у меня из электроинструмента есть. Вопросов много, на что пишешь часто. Вот сейчас это Google Pixel 6, обычный. Это GoPro 10. У меня есть еще 7, это великолепного качества камеры, 10 реально лучше. Если кто думает покупать, я не взял 11, там отличий почти нет. Ну и не взял 9, взял новенькую, вот эту 10. А 7, кстати, БУ покупал. Да, дорого, но зато картинка отличная, стабилизация, видео 5К, все хорошо. Что у нас тут? Есть идея такая, рассказать вам в одном из выпусков. Такой вот у меня. Стараюсь здесь, насколько возможно, поддерживать порядок, но постоянно движуха, постоянно что-то отсюда забирается. Поэтому до того, как все навести, полочки еще повесить, здесь далеко, конечно, до этого. Хочу сделать обзор, какой у меня электроинструмент есть. Я Роману сейчас на тест отдал дисковую пилу аккумуляторную. Вот это даже предложил ему: Рома, сделай обзор, у тебя свой канал есть. Блин, глядишь, так и будут тебе тоже рекламодатели писать. Ну, и это дам ему все, если захочет. А так у меня получается сабельная пила, у меня электролобзик, у меня цепная пила, у меня дисковая пила. Ребят, вот на все это краскопульт, правда, единственное, не разобрался. Видите, разные бренды, разные вещи, но все очень... Меня радует электротранспорт и электроинструмент. Электричество — сила. И пришла краска вчера. Краска зеленая. Буду красить дом. Краска достаточно дорогая, в районе 12 тысяч стоит. Отколерована до зеленого цвета, до моего. В ближайшее время также буду красить, собственно, дом. Но сначала, естественно, сниму этот слой. На кухне начал разбираться. Знаете, тут такой срач был, простите за откровенность. Как-то стало явно получше. Выращиваю деревья. 2 дерева у меня куплены еще очень давно. Сейчас в Мостовской поеду, я не знаю, чем вот это все отмывать. Притом, знаете, мясо не готовлю, а все равно какая-то копоть. Мылом, обычной жидкостью не отмыл посудомоечной. Надо что-то особое купить. Деревья высаживаю, потом расскажу. Очень круто. И чайник тоже отмою. Здесь, кстати, Рома будет мне помогать. Будем снимать и делать, также заливать пол, как и здесь. Единственное, я сейчас пеноплексом еще утеплю. Унес у меня еще лист, остался один. Пеноплексом утеплю, я думаю, 4, 5 будет достаточно. И здесь будет потеплее немножко. Зря я, конечно, сэкономил деньги. Тут и строительство дома, и восстановление. Посчитал, надо было и сюда пеноплекс. Ну ладно, а вот кухню, все-таки кухню я уже экономить не буду. Буду делать уже по правилам. Пеноплекс, сверху сеточку, чтобы не растянуло. И зальем, соответственно, бетоном. Ждет своего часа, ребят. Это еще бензиновая газонокосилка от Чемпион. Также будет тест ее в ближайшее время. И много всего, на самом деле, еще не протестировано. Что-то не успел. Ну так, стараюсь. Вот. Здесь также ванная, туалет, душ. Сделали плиточки, все хорошо. Там уж показывать не буду. Помните, здесь вообще просто дикость была. Здесь просто оно и сейчас выглядит дико. Все вот это вот тоже переделать. Но это не приоритет. Свет сам менял. Вот. Электриком немножко поработал, хотя бы в простых базовых каких-то вещах. Умывальник куплен, хороший, новенький. Чуть позже шкафчик сюда поставлю. Также это пока не приоритет. Я говорю, много всего. За все берусь, все делаю. Очень много. И потихонечку все делается. Свет сюда нужно хороший. Вот эти обои ободрать. Сделать здесь нормальное. Из гипсокартона, скорее всего. Посмотрим. Так был бы вот такой синий цвет. Я бы все так и оставил. Красиво на самом деле. Холодно. Вчера, видите, раскладушку поставил. На раскладушке отдыхал. Буквально минут по 20 могу себе позволить передохнуть. Что-то поделать. Ну и, естественно, фундамент. Да, прохладно, ребят, прохладно. В футболке еще можно ходить, но все равно не то, что вчера. Все нужно делать. Все нужно делать. Сколько эту дверь уже подтягивали. Все менять нужно на новый забор, естественно. И куда ж денется фундамент. В ближайшие дни, я надеюсь, начнем. Ладно, продолжаем. А как? Пойдемте посмотрим, как цветут яблони, судя по всему. Я, кстати, 10 деревьев посадил. Вот они, 10 деревьев. Получается, сколько здесь? 3, 4 там, за сараем, вот за этим. И получается еще 3 дерева здесь. Я надеюсь, все деревья примутся. Все будет с ними хорошо. Все плодовые, только, ну, орех это тоже плоды, в принципе. Есть идея яблони посадить, что вот так цветет хорошо. Посмотрите. Я из окошка эту красоту все наблюдаю.
тоже, возможно, по границе с соседями. Соседи хорошие, но все равно пусть лучше на деревья смотреть. И там для гор оставить. Дом вот здесь будет, чтобы горы видно. Дом поднимется и будет высоко, хорошо будет видно. Здорово, здорово. Скоро уже и газонокосилку тестировать. Ладно, кровля еще, крыша нужно менять, безусловно. Много работы. Ну, я не унываю, в отличие от многих. Беру и делаю, пусть и медленно просто. Но делается самое главное все. Ладно? В общем, что интересное будет, еще поснимаю. Единственное, когда жалею, что у меня нет машины, это вот в такие моменты, когда идет дождик. И такси неудобно. Двухметровые, пластик двухметровые уголки. Доделать тот дом на центральный. Но в остальном машины нет и практически не парюсь. Особенно в Москве так вообще никогда не парюсь. Но в такие моменты, конечно, думаешь, сейчас бы сел, завел двигатель и поехал. Ну ничего. Главное, жилье в Ростове сейчас ближе к детям. А потом уже и машину какую-нибудь. И такая погода в Куржиново бывает. Сейчас самое время затопить, конечно, камин. Прямо у огня живого. Это, конечно, потрясающее чувство сейчас будет. Да, дороги, конечно, это нечто. Конечно, очень большой кайф наблюдать за огнем. И туда влезает достаточно много дров. Топлю буком. Здесь его называют граб. Греется быстро, конечно, тепло отдает также быстро, это не печь длительного горения, хотя можно вот с этими задвижками верхней и нижней поиграть. Но в целом это, конечно, для красоты, ну, безусловно, 9 киловатт это много, отапливать может большое помещение. И самая большая ценность это, конечно, наблюдать за огнем. То есть вот как видите, у меня там буквально... Ну, 2 полена лежит, ну и внизу почти сгоревший, и дает такой достаточно красивый большой жар. Повторюсь, еще пока до конца не разобрался. Сейчас пытаюсь несколько вариантов поиграть. И так, но мне кажется, что лучше нижнее поддувало открытым оставлять, верхнее прикрывать. И тогда прям вообще просто горит замечательно. Тепло от нее идет хорошее. Ну, как и должно быть, естественно. Плиточка вот эта раскаляется, теплообменник. Ну, естественно, здесь еще глиной промазать. Это нормально, что глина так высохла. Тяга отличная. Кто не видел прошлый выпуск, это в действующий дымоход мы установили.
Но вечерами особенно просто великолепное ощущение по-настоящему. Не, нижнюю все-таки лучше открывать. Нет цели как-то сильно экономить, к тому же, знаете, расход топлива, расход дров не такой огромный. По-моему, даже меньше, чем в классической печке моей. То есть я вот сейчас топлю больше часа и закинул сюда, ну, это, наверное, пятое полено, и они гореть будут, я думаю, еще где-то, ну, может быть, час. Засеку, скажу, самому интересно. Прошел почти час, специально засек, то есть сколько вот прогорело за это время. Дверцу не открывал, ничего не трогал, просто самому интересно. Ну, то есть закладка будет гореть где-то часа полтора-два, я думаю, два-три бревна, две-три дровишки, и, в принципе, нормально. Довольно экономично, печка сгорает там все быстрее. Потрясающее просто ощущение.